Losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. На ужин у нас сегодня котлеты, правда, не самолепные, а купленные в магазине котлеты по-киевски от Петелинки. И я себе еще сделала салат, огурцы с помидорами, с майонезом. Серафим у меня не очень любит вот такие вот салаты, он больше любит вот в первозданном виде просто огурец. Причем раньше он любил с солью, теперь он его ест просто как фрукт, без соли, без всего, кусочками порежьте. И бывает даже, желательно порежьте мне не какими там кругляшками, а вот такими длинными полосочками. Так что всем приятного аппетита! Серафим остался с папой. А я иду оплачивать квартиру. Заодно зайду в Пятерочку. Тишина такая, никого нет. Половина болеет, половина на работе. Вообще пустая улица. Никого. Ну давай, пролазь. Новую коллекцию Орифлейм. Ничего себе, поставщики Орифлейм теперь из нор вылазят. Везде проверка. А давайте вот так посмотрите. Вот. А мы просто так не можем смотреть. Похоже, я оживаю. Я намыла духовку, намыла газовую плиту. И при этом еще противень не заметила вчера. Делала сухарики Серафиму и не заметила, что после курицы у меня вот этот противень, который вставляется в саму духовку, с таким с пригоревшим. Ну, хорошо, что я еще сухарики на маленький противень ставила сверху. Ну, сегодня вот все отмываю. Так что, наверное, все-таки пока я жива. Друзья, мне сегодня очень захотелось салату оливье. Поэтому я решила сделать, но без картошки и без морковки. Это те продукты, которые варятся дольше всех. Поэтому это называется салат оливье на скорую руку. И я не стала, знаете, отправлять мужа за вареной колбасой. У меня была куриная грудка. Я ее отварила и с куриной грудкой сделала. Да, и я делаю салат оливье обязательно с яблоком. И обязательно мешаю два вида огурцов. У меня маринованные в банке и свежий огурец. Вот для меня так вкуснее. Так что сегодня на обед у нас оливьешечка. Серафим даже сказала, что будет Новый год наступил. Это тот салат, который в Новый год едим. Я говорю, нет, не Новый год. Новый год уже наступил, и мы в нем живем. А, ну тогда просто зима. Просто зима. Losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last.